Здравствуйте, дорогие мои подписчики, уважаемые гости канала «Нитью судьбы». Меня зовут Марина. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за вашу активность. Сегодня вниманию вашему я хочу предложить расклад на Крестового Короля. Небольшой расклад. Стучит, гремит расклад называется. Давайте сделаем сигнификацию. Я посмотрю все-таки, какой мужчина пришел, у какого мужчины стучит, гремит. Загадывайте мужчину на Крестового Короля. Если вы вдруг выйдете и войдете в этот расклад, вы червовая дама. Итак, какой мужчина? Мужчина, выходи, не таись, не прячься. Мы хотим посмотреть на тебя. Мои женщины хотят посмотреть, что у тебя там стучит, гремит. В жизнь твою торопится. Прячешься, прячешься. А что ж ты прячешься-то? Посмотрите, колода к концу, а его все нет, Германа нашего. Последней тройкой карт. Вот скрытный. Мужчина очень скрытный. Не хочет, чтобы я его смотрела, не хочет. Рядом с ним червовые дороги. Вы знаете, с вами комфорт. От вас вот такое вот благополучие, наполнение, оно идет. Но очень интересно, есть и бубновые встречи, помимо вас. И явно они характера любовного. Смотрите, что у него в голове. Читаю два ряда с вами наверх, да. Во-первых, над ним бубновая любовь для него болезненна, да, в голове. В общем-то, с бубновой любовью тоже не все, слава богу, тут какой-то скандал. С вами какой-то разговор пикой кверху, да, жесткий, тяжелый разговор. По сути дела, тоже ограничения при печали. Тут, в общем-то, и бубновые встречи, и червовый интерес, и червовые дороги. А по сути дела, не с одной дамой. Здесь одна дама вышла сама со своими дорогами, вы червовая. Бубновая любовь тоже как бы предлагала. Может быть, здесь у кого-то у вас проиграется так, что у вас мужчина бубновые встречи. Тут и то, и другое может быть. Но вот тут такая интрига. Либо он нервничает, вас ревнует безумно, потому что у вас есть другой король, либо у него две женщины. Сейчас посмотрим, может, он отстучит, отгремит нам это. Две женщины, тут каждая женщина, в общем-то, знает о наличии другой, и тогда тут король вот так запутался. Я не буду выдергивать его, потому что мне интересно в этом раскладе небольшом стучит, гремит, как он выйдет. Может быть, он выйдет сам и в какой позиции он выйдет. Итак, что Крестовому королю стучит? Стучит. Вы стучите ему, да? Покоя вы ему не даете. Вы червовая дама, значимая для него женщина. Он хочет с вами взаимодействия, да? Есть сейчас встречи, нет, но через третьи лица он от вас узнает, пытается узнать. Здесь, возможно, действительно есть интрига. В чем может быть интрига? Что он вас подозревает, что у вас есть взаимодействие с другими мужчинами. Это первое, что вы общаетесь с кем-то еще. Да? И так же самое, как и в энергиях, у него может быть общение бубновое. Но то, что он общается не только с вами, но и с другими людьми, как и дамы, так и короли бубновой масти, это есть. Но стучит ему то, что вот вас он отпустить не может. Что гремит Крестовому королю? Что тебе гремит? Быстрая дорожка, ранняя дорожка. Во-первых, дорожка, связанная с какими-то казенными делами, с каким-то королем, таким, при власти, да. Но быстрая ранняя дорожка с вами, но поговорить. Но человек не знает, одна вы или у вас кто-то есть, да. Может быть, вы в серьезных отношениях, кто-то может быть в браке.
Вот здесь вот такая вот информация, ему все это гремит. Что тебе дверь откроет? Дверь откроет. Во что? Угу. Угу. Смотрите, здесь он с мужчиной с каким-то. Первая информация повздорит. Очень здорово повздорит. И обиды будут какие-то, он останется при печали через какой-то разговор. Вы для него женщина желанная, но он на вас зол. Он на вас зол и вместе с тем может переживать и даже плакать. А кто-то может тут рюмочку прикладывать. Вот так. Что тебе все перекроет? Что тебе все перекроет? Ну, смотрите, его собственные, дороги. Здесь человек все-таки во что-то новое стремится. Может встречаться, общаться с неким молодым человеком. Да? Вот это перекроет. Либо вот этот разговор, который он планирует, чтобы дорожки открыли, вот бубновые дорожки и бубновые хлопоты может перекрыть. То есть до вас он не дойти. А вас он мало что знает. Перекроет его то, что сомнения есть, во-первых, что все-таки у вас может быть другой король, либо к нему дамочка, потому что он показал в энергиях бубновые, но здесь вас много, поэтому здесь уместно и то, что у него дама есть, и у вас есть некий бубновый король, потому что он о вас ничего не знает, вы желанная, но он вас злится. Вот это все перекроет. То есть дорог нет. Вот на этот разговор, вот этому разговору не состояться. Потому что здесь какие-то буби, либо с его, либо с вашей стороны, все перекроют. Что сейчас? Что сейчас у него? Ну, хочется встретиться с вами прямо сейчас. Но встреча сейчас невозможна. Потому что он ничего для этого не делает, он сидит, скучает, болеет. И вы на эту встречу не пойдете. И он здесь обеспокоен, опустошен, встреч нет. Сейчас. Что у тебя через час? Через час что? Ну, смотрите, ваша жизнь не дает ему покоя, но он в вашу жизнь ударяется. Возможно, человек действительно казенный дом, какие-то рабочие моменты его отвлекут, и вот эта встреча, возможно, не состоится, потому что уж больно хочется. Ну, мало ли, будет какой-то звонок телефонный, ну, к примеру, да, и человек вынужден, ну, уж больно хочется к своей жизни вас отпустить не может, но ударяется. Встречи так и нет, но отпустить вас невозможно. И через час ничего. Вечерком. Ух ты. Вечерком тут беседы будет вести с дамами. Крестовая дама. Ну, крестовая это может быть родственные узы. Мамочка, сестра. Ну и с бубновой дамой. Все-таки здесь больше дама у него, а не у вас, король. Она может помешать встрече с вами. Она как почувствует. Вот, пожалуйста, вечерком разговор с дамой. Встречи не показано, уж по телефону или встреча, но разговор будет. Может, с двумя. Сначала с родом поговорит. Но я хочу сказать, с бубновой дамой он будет разговаривать с желаниями. А куда ему деваться? Куда ему? Он проявит желание и с ней будет беседовать, но по своему желанию. Не отправит ее. Вот это вечерком. Ночкой. Ну, человек ночь проведет в своем собственном доме, да, но будет грезить дорогой к вам, к вашей своей жизни, к вашим дорогам. Ну, вы знаете, тут у кого-то может проиграться, что будет обдумывать дорожку к вам на ночь. Постучусь в дверь, попробую прорваться к ее жизни.
из собственного дома додернуть к вашей жизни, к вашей дорожке. Уж больно хочется, интерес есть огромный. Кого-то может все-таки проявиться, взять и дернуть. Не может ваши дороги отпускать. Чем сердце успокоится? Ой, сердце успокоится, сердце успокоится, болит. Любит он вас, но вы закрытые, вы на отдалении. Может быть, дальняя дорога какая-то не позволит встретиться с вами, да. Но здесь он очень переживает, что у вас есть действительно другой король, да. Что касается бубновую даму, любовь к ней он будет ограничивать, но он очень переживает, что он-то вас любит, а не дай бог у вас есть другой король. И вот это вот его прям категорически. И он с вами на эту тему захочет наверняка поговорить. Захочет поговорить. Перспективы есть у человека быть с вами, у крестового короля. Ну, смотрите, взаимодействие у вас будет. Бубновая дама, она еще какое-то время будет присутствовать в его жизни. Человек вам будет писать, звонить, через социальные сети будет за вами подглядывать. Но он очень переживает, что есть некий бубновый король, да, который к вам проявляется с любовью, и не дай бог вы его любовные интересы возьмете для себя. Да. Вдруг у вас есть встреча. Поэтому он все-таки дойдет, и у вас будет взаимодействие, но вот третьи лица, он понимает, что может помешать, но ему хочется с вами пообщаться, проявить, он все равно проявит активность. А пожелаете вы с ним встретиться или нет, это уже как бы очень хочется. Не хочет он вас отпускать, ни другому мужчине не хочет отдавать. Ну и бубновая дама, да если даже за ним идет веревочкой, он ее будет ограничивать. Вот такой короткий расклад. Всего доброго, благодарю за просмотр. До свидания. Берегите себя и своих близких, берегите свою любовь.